Цьогорічний грудень не тішить нас снігом. Побачити у Дніпропетровську типово зимові атрибути наразі можна хіба що на світлинах і картинах. У художньому музеї відкрилася невелика фотовиставка світлин Павла Маменка і Володимира Таразевича покликана нагадати відвідувачам, що за вікном все ж таки зима, а отже, незабаром свята Нового року і Різдва. Справжня зима зі снігом і кригою трапляється у Дніпропетровську нечасто. Можливо, саме тому не у кожного дніпропетровського фотографа у портфоліо знайдуться світлини саме такої зими. Про відомого в місті фотохудожника Павла Маменка такого не скажеш. Він знімає майже постійно, фіксуючи вигляд Дніпропетровська у різні пори року. Хоча це і непросто. Все-таки зимний пейзаж – это более сложный жанр, потому что все-таки зимой снимать гораздо сложнее, чем летом. И, конечно, у меня фотографий зимних меньше, чем летних или другого, или более теплого периода года. История есть, связанная с фотографией Николаевской церкви на Монастырском острове. Для того, чтобы сделать этот снимок, пришлось пройти по льду. И лед был достаточно тонкий, но пришлось рискнуть пойти по нему, потому что очень хотелось сделать необычный ракурс и снять и сам лед, и подтаявший Днепр. Вот это был такой экстремальный случай. Или фотография снята с солнечного сторону города тоже. Это был тот момент, когда где-то был полуметровый слой снега лежал, и пришлось пробираться тоже на берег Днепра по, высокому, по высоким сугробам. Вот, Но ну, это лишний раз в том, что зимой снимать непросто. На выставке також есть фотография Павла Маменка, яка доводить, что він ладен вирушати на пошуки интересных кадров не лише у будни, а и на свята. Это была очень красивая рождественская ночь, это именно снято в Рождество. Мы праздновали с семьей Рождество, и я выглянул в окно и видел, что очень красиво лежит снег, падает снег. И захотелось выйти на улицу и сфотографировать. Я пошел в центр города и на в европейском бульваре, сделал несколько снимков, один из которых вот здесь представлен на выставке, и получился очень удачный снимок. Людей практически не было, совершенно пусто, это был час ночи. Иногда э, я считаю, что нужно фотографам выходить такие не совершенно необычные э, время суток на улицу. Были у меня такие снимки иногда и на восходе, э, Летом в 4 часа утра и, там, или в 5 часов утра очень получаются интересные снимки в это время. У меня желание фотографировать есть всегда. Другое дело, что не всегда есть время свободное, поскольку фотография ⁇ это всего лишь увлечение у меня. Ну, приходится выбирать такие моменты. Вот, фотоаппарат я практически всегда ношу с собой, даже если иду по по делам куда-то, тем не менее, я всегда и бывает самые интересные кадры как раз и получается снять тогда, когда совершенно не ожидаешь этого. Поэтому я в последнее время стараюсь фотоаппарат практически носить всегда с собой. У прийдешню новорічну ніч Павло Павлович теж не залишить свій фотоапарат без дела. Я в этом году никуда не уехал на Новый год. Если повезет, будет снег, вот, по прогнозу снег обещается, то обязательно пойду фотографировать зимний город, ночной. Я вот в ожидании новогодних праздников, в ожидании именно процесса фотографирования, у меня это связано с таким... Житання до кого-то процесу. На відміну від Павла Маменка, Володимир Таразевич рідко гуляє з фотокамерою містом. Він комерційний фотограф, тобто переважно знімає на замовлення. Проте час до часу природа і його надихає на світлини для душі. Якщо Павло Маменко представив на виставці роботи різних років, то Володимир Терезевич надав для експозиції фотографію одного дня. Для цієї виставки вибрав роботи, які я зняв в минулому році. В январі випав якраз дуже удачний сніг, було була І З фотоапаратом пройшовся по городу, наснімав багато кадрів. выставку выбрал работы, которые эмоционально передают зиму. То есть, когда человек смотрит на эту фотографию, он легко себе представляет, что вот зима, идет снег или он уже прошел, но в любом случае ощущение зимы, чтобы было. Вот в этой фотографии, когда смотришь на любую из этих десяти, чтобы было полное ощущение зимы. Сейчас у нас зима так вышла, что пока что начинается тяжело, малоснежно. А здесь, даже как некоторые зрители прямо средняя полоса России. Такое ощущение. Собственно, так и подбиралось, чтобы это было максимально эмоционально. Фотографии, естественно, слегка обрабатывается, но не в том плане, что условно говоря меняется фон или что-то дорисовывается. Нет, обработка чисто вот эмоциональная. Вот когда я что надо, например, какой-то цвет добавить или наоборот убрать, что-то усилить, но не потому что хочется кого-то обмануть. Нет, только лишь для того, чтобы усилить какую-то эмоцию. обработка, она всю жизнь существовала. Я на дворе своей юности, когда делал черно-белые фотографии, в ванной у себя, в ванночках, там с реактивами, все равно, хочешь не хочешь, ты немного обрабатывал, где-то притемнял, где-то усветлял, там больше давал выдержку, чтобы там зерно усилилось или наоборот уменьшилось. Ну, то есть... Сейчас, конечно, проще, фотошоп, не надо вот это марокко в темноте сидеть, там задыхаясь в ванночке в прекрасном свете. Сейчас культурно сел за компьютером, что-то усветлил, что-то утемнил. Только лишь из-за восприятия человеческого глаза. Фотокамера так не передает. Человеческий глаз видит в несколько раз больше градаций серого, чем фотокамера может изобразить. И глубину ту же самое. И поэтому приходится зачастую именно руками, условно говоря, доводить до восприятия, вот как оно выглядит на самом деле. фотографии нельзя назвать чисто репортажные, они больше художественные. Поэтому мне просто так интересно, чтобы она вызывала эмоцию, то, что делают, в принципе, все художественные произведения. То есть зачастую художественные произведения не передают прямо один в один, как вот оно было. Для этого есть летописи, история. А художественные произведения, они больше для передачи эмоций, восприятия. Ну, в данном случае того, кто это делает. Саме враження місця від зображуваного об'єкту цінує у творі художниця Ніна Ніконенко. Вона одна з учасниць виставки молодих Дніпропетровських художників, що наприкінці грудня так само відкрилися у художньому музеї. Детальніше про цю експозицію ми розповімо в одному з наступних випусків програми Арзона. Сьогодні ж поговоримо лише про зимові краєвиди Ніни Ніконенко. Мисткиня оглянула работы фотографів и выопрямила кілька из них. Для меня фотодожник должен на своих работах показать, что его тронуло, когда он э, создавал эти, эти снимки. Вот как раз в этих снимках, правильно или неправильно, но я, наверное, поняла, что именно его тронуло. Потому что здесь больше образные снимки. И мне как художнику больше интересен художественный снимок. Снимок с каким-то смыслом, с какой-то подачей. В этих работах это я увидела. В общем-то в каждом из них есть вот какой-то какой, -то, какой -то особый трепетный образ для меня. Для меня очень важно подать зрителю смысл, идею, воплотить в тот образ с помощью изобразительных средств, и порой это очень тяжелая задача. То есть не просто сделать, ну просто это краска, а вот вложить в нее душу и чтобы эту душу почувствовал зритель, вот это для меня самая большая и основная задача. пейзажами я работаю один на один, как говорится, с натуры. Только с натуры. Я очень ценю и уважаю натуру, которая настолько дает образы. И эти образы ну, настолько они сильные, что там творить и творить. Мне посчастливилось несколько раз быть на пленерах в Карпатах, Коротко, в двух словах, пленер – это организованная группа художников, выезжающих в какое-то определенное место на какое-то определенное время. Ну, к примеру, две недели. И там работают. То есть, получается, все будни, все это остается за спиной, остается дома. И вот две недели, каждый день… То есть художник выбирает, когда ему пойти, куда ему пойти, сколько ему там находиться. И, в общем-то, это сила. Это сила. Три работы из шаяна. Шаян это Закарпатье. Это хуст. И за хуст там чуть дальше есть какая-то горная, может быть, гряда, вот там шаян. И одна из татаров есть такой: это если ехать на Буковель, обязательно проезжайте татару. И вот эта зима, которую я в Карпатах, в общем-то, увидела. Но она не могла меня не тронуть. Как я ее передала, это уже через, ну, пропустив через э, себя, уже как бы вложив еще какие-то свои образы, то есть то, что я увидела, этот как бы отклик от натуры, вот, но там божественно, конечно. Вообще-то это на одном пленере было сделано. И эти работы, в общем-то, как бы у них есть единое какое-то настроение. Поэтому они сюда попали. Наряду, может быть, с какими-то экспериментами, может быть, другими моими. В 2004 году я закончила в наш театрально-художественный колледж. Пять лет, шесть лет академии в Киеве. И, в общем-то, меня пригласили преподавать в театрально-художественном колледже. Конечно, это, это высокое доверие, я его очень ценю. И вот теперь меня студенты вдохновляют своими этюдами, своими набросками, своими творческими, какими-то, своим запалом, что иногда хочется так что-то засиделась, наверное, вот ощущение, потому что они каждый день что-то делают и приносят, показывают такое, что, в общем-то, вдохновляет. Академическая живопись не терпит э, вольностей, она должно быть все простроено, должно быть все на своих местах как говорится, нужного цвета, нужного тона в нужное место. Но в данном случае я немножко ну, позволяю себе вольности. Вот студентов своих я как преподаватель в колледже, студентов своих, конечно, ну, да, я стараюсь держать в тех рамках, потому что только освоив академическую школу, уже можно позволять себе вольности. Здесь в данном случае я, ну как бы уже хочется, уже хочется, потому что постоянно быть в школе художник не может. Он какой-то был период, он его прошел, достойно или нет, это как бы одно, но все равно уже дальше начинается творчество. Вот это вот как бы мой взгляд на творческий пейзаж.